С Новым годом поздравляем все вас милые друзья. Кое что-то пожелаем для дальнейшего труда. Первым долгом брат Пресвитер, пожеланные примите. И вступая в новый год, Бог пустил и вам пошлет, как пости вам Божье стадо, чтобы не было разлада. А певцам все в нашем месте на отлично знать все песни, Спевки дружно посещать, Бога стройно прославлять, Сердцем петь и петь устами, Бог, э, Бог да будет вместе с вами. Регентам пусть Бог пошлет еще больше в жизни плод, И таланты пусть умножит, и во всем пусть вам поможет. Проповедникам Христовым всей семья жизни новой, Пусть вас Бог благословит и дарами наделит, души к Богу призывайте, Его имя прославляйте. Свет Христов пусть в вас сияет, то, что церковь назидает. Молодежь пусть Бог умножит и пути вам всем поможет, чтобы юные сердца все отдали для Христа, чтобы для Господа вполне вы трудились в стране. Воспитателям мы скажем, не напрасны слезы ваши, за подростков, за детей. Хоть и много вам скорбей, Хоть и много вам скорбей, выпадает, но Господь даст увидеть добрый плод. Музыкантов поздравляем и от сердца пожелаем так играть, чтобы было тесно и чтобы не было бы места. И зимой, и зной, и, май, и летом, чтобы лед в сердцах холодных растопили бы свободно. Сестры, милые старицы, пожелаем вам трудиться, чтобы молились мы сильней за Господних всех детей нашей церкви всей желаем жить в согласии и любви, мир святой во всем хранить и сильней Христа любить. Больше Бога прославляйте, души в церковь принимайте, что бросла она плодом с каждым годом, с каждым днем. Аминь. Слава Богу. Слава Богу. Я прочитаю Псалом 79 и 12 по 14 верши. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Обратись, Господи, доколе милосердились над рабами Твоими. Рано насети э, нас, милостью Твоею, и мы будем радоваться и веселиться во все дни наши. Аминь. Аминь.

Шестаю, вчу усе часом свій дорожити. Більше і більше ти світ пізнаю, і навчаюся ближніх любити. Хоч для мами я все ще дитя, та багато чого розумію, відколяю вершине життя і служу своєму Богу, як мію. Дай, Ісусе, ще більше мені благодат... благодаті Твоє зміцнятись, що в майбутній життя свої... свого дні жити чесно і свято старатись. Амінь.